В нашем королевстве ничего не меняется. Мы сегодня будем просто костер жечь. Ваня подсыпал щебенку чуть-чуть повыше, чтобы было. И хочет прожечь еще вот эти решетки с мангала. Сегодня жарить ничего не будем. Просто пожжем. Делать тоже сильно нечего. Дождь только закончился. Трава вся сырая. А я жарю... Ой, мутно. А у меня дома грибы жарятся. С картошкой. На ужин на будет. Грибы с картошкой. Мы хотим костер. И рассказать, что наш сюрприз Викуле не удался. Заказали Вике сюрприз, доставку, но что-то в службах США с их хваленными доставками какая-то проблема. Либо мы сайт все-таки не тот выбрали, либо, короче, там Вику не нашли. Короче, Вике доставку не осуществили. Сейчас будем на другой день пробовать доставить, чтобы ей доставили. Поздравления наши на 18-летие. Какой у нас красивый костер. Сегодня еще сделали. По ремонту съездили, да, на квартиру Татьяны Ефимовны. Там с ремонтом договорились. Начнем сейчас там ремонт. Прикольно. Костер горит. Ваня на работу еще сегодня съездил, как обычно. Немножечко поработал. Чуть-чуть. Капелюшку совсем, да? Полдня. А за мной вот такие сосны, кедры. Отдыхаем. Сидим. На костер смотрим. Кто-то мне звонит. Все, поговорили сейчас со строителями, обсудили, что они на следующей неделе начнут ремонт. В понедельник встречаемся уже конкретно там по материалам, по закупу. Идите в порядок, губки красить этой квартирки. И осенью будем ее продавать. Ваня, он обжигает от мангала, от гриля, простите. Мангал, это нельзя его так называть. От гриля решетки решили обжечь, почистить, маслом смазать, чтобы все было клево. Ну и мам, сжигаем потихонечку вон ту кучу веток. На природе отдыхаем. Надеюсь, на самом деле, что завтра таки можно будет попробовать там малину до конца убрать, эту траву всю докосить. Посмотрим, получится, нет. Ну и с Викиным сюрпризом что-то тоже нужно будет придумать. О, прям как там жир горит. Вот здесь вот, с решетки. Решетки чугунные. Вроде как им ничего не должно быть. За 2 года ни разу их толком не чистили. Вот решили сейчас почистить, помыть. Вон ту уже кругленькую вот эту вот решетку Ваня почистил. Вернее, как он еще просто обжег, еще не почистил. Сидим, наслаждаемся костром. Вот такой сегодня у нас 5-й день. Что челку мне как-то не ложится. Не так, как надо. Ну ладно. Отросла, наверное, немножко. Кедры наши.